попали ко мне на канал Софти, и сегодня у меня первый день в Крыму. Море. Сюда блин. Речка, ко мне ловить. Хочу потрогать. О, холодная. Тебе нравится в Крыму? Просто не представляете, тут очень жарко. Я в очках, в наушниках, в жилетке и в кофте, и все. По сравнению с той Москвой, тут очень хорошо. Кому понравилось видео, то ставь лайк, подписывайся на мой канал. И всем